Вот примерно столько воды должно быть в тазике. И теперь берем нетонущее блюдечко. У меня вот такое. Теперь берем вкусняшку. Вкусняшка, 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 вкусняшка. Вкусняшку будешь? Будешь? Открываем наш ящичек драгоценный. Тут у нас лакомство для кошек. Ася, ты сегодня кушала уже. А вот лакомство для собак. Сейчас, вот. Такие вот они у нас с индейкой. Пойдемте. И теперь берем и насыпаем в это блюдечко. Ну, можно не насыпать, а просто положить 2-3 вкусняшки. Давайте как-нибудь камеру поставим. Я не знаю как, но как-нибудь. Вот так вот. Я вот сюда. Окутюш, ой, в тазик. Ой. Так вот мы поставили. Вот, все. Берем вкусняшечки. 2-3 штучки. Кладем в эту тарелочку. Давайте на серединку ее. И даем команду собаке, что можно есть эту вкусняшку. Я отойду вот сюда. Карин, доставай. Можно? Можно? Иди ко мне. Доставай вкусняшечку. Доставай. Первую вкусняшку она достала довольно легко. Давайте теперь на серединку. Сейчас она скушает ее. Так. Можно? Бери, бери, бери. Сейчас она доест, ребята. Сейчас мы прямо ставим, чтобы никуда не уплывала эта мисочка. Каришечка, кушай. Так, Кариночка съела. Давайте ставим. Можно, бери, бери. Кариш, иди ко мне, иди сюда. Иди поближе, давай. Нету больше ничего. Остальное на блюдечке, Карина. Кариша, видимо, боится водички. Ну ты что, моя зоенька? Бери. Смотри, вкусняшечка. Вкусняшечка. Здесь. Это вкусняшечка, твоя любимая. Вот она. Доставай. Она не понимает, почему это блюдечко плавает. Карина, на тебе. Она все-таки побаивается, ребята. Вы ее не видите, но она вот. Вон она, Карина, стоит, не понимает, что делать. Она легла, видимо, эта игра ей не очень понравилась. Сейчас я вам порекомендую еще одну игру для развития собаки. Даже еще 2 игры. Ну, давайте скажем 2. Давайте, эта игра не понравилась, поэтому мы сейчас просто попробуем. Давай, иди ко мне. Не бойся, мозаика моя хорошая. Да не бойся, что ты говоришь в водичке. Водичка тебе ничего не смотри какая. Носик свой, оп. Тик-тик. Смотри. Смотри, какая водичка. Растек. Вот, на, держи ее. Вот. Все-таки Карина не понимает, что это надо делать, поэтому мы просто дадим ей таблеточку. И мы приступаем к следующей игре. Следующая игра состоится в том, что я должна закрыть дверь, оставить собаку в комнате и закрыть дверь. Не на замок, а просто прикрыть. И собака должна открыть ее. У нас дверь открывается сюда. Вот сюда. Вот. То есть это будет ей сложно сделать. Но она старается.
А потом мы пробуем с другой стороны. Включили свет. Где наша Каречка? Кариша, пойдем. Иди ко мне, моя зайка. Пойдем. Иди сюда. Иди вот сюда. Заходи в комнатку, да? И мы, ребята, смотрите, что делаем. Прикрываем эту дверку. То есть не до конца, а прикрываем. Вот так вот. И зовем собаку. Кари, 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 Кари. Кари, Кари, ко мне. Она закрыла дверь, ребята, она не понимает. Она закрыла дверь. Хорошо, пусть попробует. Кари, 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 Кари. Кари, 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 Кари. Кари, ко мне. Кари, ко мне. Иди ко мне. Карина, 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 Карина. Я приоткрыла дверку. Так. И зовем еще раз. Кари, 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 Кари. Карина, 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 Кари, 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 Кари. Кариш, иди ко мне. Иди ко мне. Иди ко мне, ко мне, ко мне, ко мне. Иди ко мне. Я сейчас вам буду показывать, что там творится. Это я случайно открыла, это не Каречка. А теперь я захожу в комнату, чтобы Карише было проще. Ну, просто толкнул дверку и открыла ее. То есть тоже так не до конца закрываем. И зовем собаку. Кари, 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 Карина, Карин. Кари, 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 Кари. Иди ко мне. Иди ко мне. Карина, ко мне. Карина, ко мне. Кари, ко мне. Кари, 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 Кари. Кари, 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 Кари. Показывай, что там. Кари, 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 Кари. Кари, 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 ко мне. Карина, ко мне. Иди ко мне, дай вкусняшку. Вкусняшка, иди ко мне. Вкусняшка, вкусняшка, вкусняшка. Иди ко мне, мой хороший. Ну что ты там скучаешь, лежишь? Иди ко мне, толкни мордочкой. Иди ко мне, не бойся. Кари, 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 ко мне, вкусняшка, вкусняшка, вкусняшка. Прям видно ее мордочку. Вкусняшка, вкусняшка, вкусняшка. Иди ко мне. Вкусняшка, вкусняшка. Тик-тик-тик. Кариночка, иди ко мне, вкусняшка. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Вторую игру она, к сожалению, тоже не смогла пройти. Но, может быть, третью пройдет. Сейчас мы это и проверим. Игра заключается в том, что мы должны с вами повесить полотенце в проеме квартиры. И собака, а внизу дырка будет, да, понимаете? И она должна отгадаться и пройти вот под этой дыркой. Вот, давайте сейчас попробуем это. Мы вот так вот повесили. Теперь я должна там пролезть. Сейчас туда пролезем. Покажем, как из Карине, что нужно сделать. Вот так вот. И теперь Кари, Кари, ко мне. Кари, ко мне. Кари, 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 ко мне, ко мне, ко мне, ко мне. Иди ко мне, иди ко мне. Ко мне. Потрясен вкусняшками. Иди ко мне. Смотрим, что там происходит. А надо внизу. Покажем, что там дырка есть. Вот она, Кариш. Кари, ко мне. Иди ко мне. Ко мне. Кари, ко мне. Кари, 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 Кари. Кари, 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 Кари. Кари, Кари.
молодец, давай, иди. Иди, проходи, иди ко мне. Иди ко мне, проходи до конца. Вкусняшечку получишь, только сначала должна пройти. Молодец, умничка. А теперь я там же повылезаю. Только теперь в обратную сторону, чтобы она додумалась до конца сама. Я ей там пальчиком помогла. А Кариночке нельзя проскакивать. Господи, какое смешное существо. Карина, ко мне. Карина, давай, молодец. Молодец. Третье испытание она прошла на ура. Ура. Да, вот такая вот молдаска. Молдасочка. Она просит вкусняшечку. Сейчас получит. И сейчас она получит за 2 испытания одну вот такую косточку. Для собачек. Потому что 2 испытания она прошла успешно. На, держи. Она убежала. Давайте посмотрим, что она делает. Если захотите, я сниму скрытую камеру. Как мы теперь видим, подлогом, жестокой ложью. Они просто тянули время, занимались крючкотворством, готовили подвластные... Ну, не ночью, а когда-нибудь. Например, я уйду в комнату, а камеру оставлю в другой комнате. И посмотрим, что она будет делать. Кстати, я подумала, давайте сейчас это сделаем. Тоже быстро, просто уходим в другую комнату. Убегаем. Я думаю, логичнее будет в эту комнату, в мою. Заходим, закрываем дверку и ставим нашу камеру. Вот мы видимся. Ладно. Будем издавать смешные звуки. Смотреть на ее реакцию. Вот так вот. Карина! Кариночка! Карина! Пальчики мои. Тик-тик-тик. Дверка помешкает. Так, оп. Кариша, иди ко мне. Сейчас мы попробуем набрать у нее косточку, проверим ее на реакцию. Не переживайте, косточку я ей, конечно же, дала. И вот уже эта мордашка тут, посмотрите. А если пальчики? Какая милая мордашка. Тик-тик-тик. Мордашка, иди сюда, мордашка. Тик-тик. А мы тебя видим. Тик-тик-тик. Тосик. Кариночка, ты такая красотка.